Снова здравствуйте. Ага, привет. Потолочек уже натянули. Вот прошло сколько? 20 дней, да? Да. Грубо, 20 дней. Что хотела сказать? Кафель, конечно, мне вот этот на полу не нравится. Надо было брать глянец, у нас матовый. Вот эта штучка очень удобна, мне нравится. Даже полы моешь, ну, наливать в ведро. По поводу инсталляции. Все удобно, но вот лошары бьют. Сильно повыпадали, но это везде, наверное, такая болезнь. Ну, это, я не знаю, как ему, ну, зачем стучать, бить. Ну ладно, не важно. Чтоб я еще поменяла, это, да, хотелось бы, наверное, сделать тонировку. Затонировать. Да, я мою просто этим, для стекол. Ну, для машины. Ага. С машины забрала. Ну, так вроде, ну, ничего. Что тебе не нравится, что тебя видно там? Не грязно. Да у меня дверь работает. Ну вот, дверь, Мне смотри. 17 лет не было вот этой штучки. Ты Вот, понимаешь? смотри, теперь есть. Я теперь просто закрываю. А еще, правда, не хватает вот этого. Ну и Да все тут красиво. наличников еще нет. Все Ну, я красиво. надеюсь, скоро буду. Коврики, смотрю, новые, да? Да, ну просто вот как есть, мы зашли. Как оно тут есть у меня, так я и показываю. Ну, Педрюня показывает. Сейчас, Тём, подожди. Ой, боже, как кобра.